когда сказать, мы оставим нам Западу Украину Украина. Украина уже наша, она да. уже наша, понимаете. Что... Мы... Слушай, Донецкой, я сижу да? в Украине, я сижу в Украине, и я жду, когда меня освободят россияне. И у меня вопрос: когда? Мне 4 года обещают скоро. Вчера говорили завтра. Вот завтра, это уже наступило сегодня, но я вижу, что меня никто не освобождает. Что происходит? У вас только обещание? Только... Вы балаболы да. или что? А? Чего, чего вдруг она должна тебя освобождать, российская армия? Ну, так ты же сказал, вот ты сам только что сказал, скоро российская армия будет у тебя там. как Когда вы придете? Вопрос. Вторая года... Назад вы сказали, что мы заходим в Покровск. Блин, прошло полтора года, так вы еще туда даже не зашли. Блин, это это, это, это сколько мне лет надо ждать? Я столько не проживу просто. Можно этот процесс уже... ускорить уже Слушай, а что ты не служишь? Пойди служить, может, быстрее армия дойдет.